Здравствуйте. Здравствуйте. Влад, Спасибо ребята, вам. За что? Не за что. За ребята, нас... не за что. Почему, как... Наша армия и наша страна опозорилась на весь мир. Доверила командовать бомжу Сталину, безграмотному чурке. Отсюда у нас такие потери. Вторую мировую войну организовал Сталин-собака. И отсюда такие жертвы. У нас 7 раз больше, чем у немцев, потери. Мы победили. Вам спасибо за наше нет, будущее. Нет, не мы, не мы победили. Сталин, когда кончилась война, он отказался принимать награды и сказал, я войну проиграл, парад принимать не буду. Говорит, конюху, жопу, ты будешь на кобыле принимать. Один класс соблюдает, ты будешь газ принимать. Не не нет. Первая победа, знаете такое понятие? Первая победа. Нет. Дайте тогда посвятку, раз ни хрена не знаете. Ладно. и ты дай тоже. Спасибо вам. Я хорошо говорю? Да. Вы не встретите больше такого участника войны, как я. Может быть одного из тысяч, который вам скажет правду, чтобы вы понимали, что к чему. Как вас зовут? А? Как вас Василий Иванович меня зовут. Василий Иванович, что для вас э, истинная вера в победу? Что? Что для вас истинная вера в победу и кто такие настоящие герои? Нам важно проходите, донести до нынешнего поколения. А? Проходите, проходите. Товарищ полковник, будьте генерал-полковником. Да, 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 И вы тоже, друзей, у вас, три звездочки, будьте генерал-полковниками. А, спасибо. Кто такие истинные герои? Истинные герои? Ну, как вам сказать, Покрышкин, Кожедуб, которые, значит, самое, воевали по-настоящему, понимаете? Ну, у нас мало было героев. Истинный герой. Истинный герой. У нас не нашлось истинного героя пристрелить Сталина или задушить его собаку. И, и отнять у него командование, как Наполеон, и командовать армией. У нас бы не было таких потерь, и Второй мировой войны бы не было. Сталин Гадюка развязал Вторую мировую войну. Он же напал вместе с немцами на Польшу. И польских офицеров 40 тысяч расстрелял и 200 тысяч польской элиты истребил на Урале. Еще вы узнаете об этом. Ладно, еще скажу. Вот Ленин, а вот Гитлер, да? Оба голубые были. Понимаете, что такое голубые? Оба евреи. Оба не имели жен, оба не имели детей. Оба вообще не имели женщин. Их мужики имели. Поэтому злые такие были. Отсюда и войны. Спасибо, мальчик, спасибо. Спасибо вам.